Представители семейства куниих не один раз подтверждали свой хищный нрав, агрессивный характер и абсолютное бесстрашие. Но оказывается, и среди них есть спокойные и мирные создания, которые выяснению отношений предпочитают хозяйственность и трудолюбие. Однако нейтралитет быстро заканчивается там, где начинается борьба за пропитание. Привет, друзья! Вы на канале Время с пользой, и сегодня речь пойдет об одном из самых известных лесных обитателей. Встречайте, европейский барсук. Европейский или обыкновенный барсук – довольно крупное животное, если сравнивать его с другими представителями семейства куниих. Длина тела находится в пределах от 60 до 90 см, без учета хвоста. Обычный вес редко превышает значение в 13 кг, но ближе к зиме, с учетом жировых запасов, животные могут весить более 20 кг. Барсук обладает выдающейся внешностью. Узкая вытянутая голова с небольшими глазами и крохотными ушами, короткая шея и плотно сложенное туловище, которое имеет форму клина. Визитная карточка животных – две темные полосы, которые тянутся от носа к ушам. Самцы немного крупнее самок, также они отличаются более пышной шерстью на морде. Обширный ареал обитания барсука охватывает практически всю Европу и западную часть Азии, где граничит с владениями азиатского родственника, который отличается более светлой окраской и скромными размерами. Животные отдают предпочтение смешанным и таежным лесам, хотя они встречаются в степях, полупустынях и даже в горной местности. Короткие, но массивные ноги барсука снабжены тупыми длинными когтями. Столь мощное оружие лучше всего подходит для рытья земли. Это очень трудолюбивый и хозяйственный зверь. Свое жилище он выкапывает самостоятельно. Как правило, укрытие одиночки представляет собой простую нору с одним входом. Но чаще барсуки живут целым семейством, состоящим из моногамной пары и ее потомства. С увеличением семьи расширяется и сеть подземных ходов. Появляются гнездовые камеры, дополнительные входы и вентиляционные отверстия. Часто по соседству живут и другие семьи. Таким образом появляются настоящие подземные города, которые передаются из поколения в поколение и могут существовать сотни или даже тысячи лет. Барсук постоянно улучшает и ремонтирует свое жилище. В его обязанности входит регулярная уборка и замена подстилки из травы, которая размещается в гнездовой камере. В основном активность европейского барсука приходится на ночные часы, но в глухих местах свою деятельность он разворачивает и в светлое время суток. У барсука слабое зрение и далеко не самый развитый слух, поэтому основную информацию зверь получает благодаря острому обонянию. Не покидая границы небольшого участка, центром которого является убежище, барсук неспешно прогуливается в поисках пищи. Это всеядное животное, и часть их рациона состоит из растительной пищи, такой как трава, корешки, ягоды, фрукты или орехи. Но с виду неуклюжий зверь с легкостью ловит грызунов, ящериц, лягушек и различных насекомых. Чтобы добраться до цели, он часто использует свои навыки землекопа, протискиваясь вытянутой мордой в проделанную брешь в земле. Несмотря на принадлежность к семейству куниих, барсуки отличаются спокойным нравом и покладистым характером. Также они очень чистоплотны. Члены семьи уделяют немало времени, чтобы привести друг друга в порядок. Обычно звери избегают стычек и проявляют сдержанность к другим животным, но испытывать терпение зверя далеко не лучшая затея, особенно когда дело касается найденной добычи. Стоит только лисице приблизиться к заветной миске, как ее пышный хвост мигом оказывается в зубах хищника. Такая трёпка точно ей запомнится.
За доли секунды барсук способен превратиться из неуклюжего мирного существа в агрессивного подвижного хищника, в объятия которого вновь не повезло попасть лисица. Такие совпадения не случайны, ведь именно лиса является основным конкурентом животного. Несмотря на массивное тело и короткие ноги, в случае опасности зверь может бежать с внушительной скоростью до 30 км в час. Европейский барсук не слишком жалует членов других семейных групп. Хотя обычно животные довольно терпимы друг к другу, в борьбе за лакомый кусочек может разгореться настоящая битва. Соперники буквально вгрызаются друг в друга, стараясь нащупать уязвимые места. Драка разрывает ночную тишину настолько пронзительным визгом, что вряд ли кто-то отважится подойти ближе. Что касается мирного времени, то и здесь барсуков нельзя назвать тихими животными. Поиски еды сопровождаются сопением и пыхтением, общение поддерживается урчанием и фырканьем, и даже сон сопровождается мелодичным похрапыванием. Осенью молодые барсуки образуют пару, которая сохраняется на всю жизнь. К наступлению холодов животные активно кормятся и набирают жир, чтобы благополучно переждать зиму. Запирая вход с землей и листьями, они до весны отправляются в спячку, хотя в южных регионах барсуки активны круглый год. Потомство насчитывает 2-3 детенышей, которые до 3-месячного возраста не покидают норы и питаются молоком матери. Они быстро растут, проводят много времени за играми, а к осени становятся полностью самостоятельными. У взрослых животных не так много естественных врагов. К ним можно отнести волков, рысей и собак. Продолжительность жизни обычно не превышает 12 лет. В неволе зверь может прожить до 16. Барсук играет важную роль в окружающей экосистеме. Изменяя ландшафт, он создает условия для появления новых растений. Также его норы используются в качестве убежища другими животными. В целом, наполовину подземный образ жизни, всеядность и широкий ареал обитания обеспечивают стабильность популяции. Поэтому в ближайшее время этим необычным животным ничего не угрожает. Если выпуск вам понравился, поддержите его лайком, комментируйте, подписывайтесь и проводите время с пользой. До скорого!